Итак, мы находимся на острове Сан-Винсенте, это Кабо-Верде. И смотри, как несет. И ветер такой, как первый раз, когда приехали на Боа-Вишту, я еще говорила, что он бьет по ногам. Вот сейчас тоже так же бьет по ногам. И вода вообще кажется холодной такой. Вообще не нравится. Я и тогда тоже еще кашляла и говорила, ну я надеюсь, все равно теплое солнце, все равно меня это позволит, выздороветь мне. В этот раз я ничего не болею, это просто я поперхнулась от ветра, потому что ветер такой сильный. Вот. И муж выбрал отель, вот это все отель наш, вот это все, это его территория за городом. То есть столица острова Сан-Винсенте на букву М, как? Миндела? Минделу? Да ладно тебе. В общем, типа Мандела, да, Миндела, как-то так. Вот, еще пока не знаю, потому что не были мы еще. Вот, и этот город Минделу, он далековато отсюда, там километров 10, наверное, надо ехать. Ой, как бьет этот песок, кошмар. Вот, а мы остановились здесь, вот прям вот так в горах, и муж мне сказал, ты не думай, что ты здесь отдыхать будешь. Говорит, типа, поспать-то можешь, а так, говорит, по горам будешь ходить. В общем, пугает, вовсю пугает горами. Так что, может быть, действительно придется завтра в горы идти. А сегодня мы осматриваемся. Значит, первое, что увидели, это океан Атлантический. Вот здесь вот на выходе из территории нашего отеля, вон беленькое объявление, написано, все, что там на территории отеля, мы контролируем, а если вы идете туда, то там вы сами за это отвечаете. В общем, типа, если вы сейчас утонете, это ваше дело. Мы, типа, вас не контролируем там. Вот. Значит, территория отеля, как я сказала, большая, и одни люди живут вот там, где отель вот этот трехэтажный, это обычные номера, а мы живем вот в этой части, это улучшенные номера, то есть у нас номер двухкомнатный, классный, нам нравится, все уютно, все хорошо. Единственное, что пока нам непонятно, это где мы будем продукты покупать или хотя бы даже воду. Вода же здесь на Кабо-Верде соленая, из-под крана нельзя налить воду, чтобы вскипятить. Вот сейчас нужно будет найти нам либо магазинчик какой-то, мини-маркет. Муж посмотрел на карте, вот в этой деревне Сан-Педро нету этих мини-маркетов, но мы не верим. Он говорит, не может быть, чтобы 1000 человек жили и не было ни одного мини-маркета. Так что мы сейчас туда прогуляемся вдоль океана, посмотрим, если есть, купим воду, может еще что-то купим к тому, что у нас дома есть. Вот. Если, может быть, найдем ресторанчик, еще и поужинаем. Если не найдем, дома как-то перебьемся, а завтраки у нас включены. То есть вот пока осматриваемся. Всем привет! Сан-Винсенте, Кабо-Верде.